أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Я уже рассказывал о том, что разведчики посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулись обратно и сообщили посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, об одном караване курайшитов и о прибытии их войск. Получив весть о том, что войска курайшитов идут на помощь своему каравану, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, посоветовался со своими сподвижниками, сообщив им о прибытии войск курайшитов. После этого Хазрат Абу Бакр встал со своего места и произнес прекрасную речь. Затем со своего места поднялся Хазрат Умар и тоже произнес прекрасную речь. После этого со своего места поднялся Хазрат Мигдад ибн Амар и сказал: «О посланник Аллаха, делайте так, как повелел вам Всевышний Аллах. Мы с вами, мы не станем говорить подобно сподвижникам Моисея: иди и воюй ты и твой владыка, мы же отсидимся здесь. Напротив, мы скажем: идите вместе со своим владыкой и воюйте, и мы будем воевать вместе с вами, пока мы живы. Клянусь Аллахом, который ниспослал вас с истиной, если вы прикажете нам дойти с вами до Баркуль-Гамат, мы отправимся воевать туда с вами». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обрадовался этой речи и молился о его благословении. Хузур поясняет, Баркуль-Гамат находится в Йемене в 5 днях пути от Мекки. У арабов это выражение также означает «далекое расстояние». Еще один повествующий написал, что Баркуль-Гамат находится к югу от Мекки на расстоянии 430 километров. Эта местность находилась в стороне от главной дороги. Это выражение означало у арабов трудный и далекий путь. Хузур поясняет, как говорят у нас на урду, далекий путь до Кавказа. Это выражение Хазрата Мигдада означало «мы с вами, каким бы далеким ни был наш путь». Некоторые биографы подняли вопрос о том, что аят, который произнес Хазрат Мигдад, является аятом из суры Аль-Майда. Однако эта сура считается одной из последних сур, и она была ниспослана в последние годы ниспослания Священного Корана.
Поэтому произнесение аята из этой суры в то время является сомнительным. Некоторые из биографов дали разъяснения по этому поводу. Например, вполне возможно, что он услышал о таком ответе сынов Израиля от некоторых иудеев, либо позднее этот аят был добавлен какими-то передатчиками. Тем не менее, это возражение не имеет никакого значения, поскольку это повествование часто встречается в книгах по истории и жизнеописанию посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Кроме этого, в толковании к хадисам Сахих Бухари под названием «Фатхуль Бари», автором которого является Ибн Раджаб, написано: неправильное утверждение о том, что вся сура Аль-Майда была ниспослана во время прощального хаджа посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Некоторые аяты этой суры были ниспосланы задолго до этого времени. Один из этих аятов и был произнесен Хазратом Мигдадом в период битвы при Бадре. Хузур поясняет: вероятно, это правильно, что он услышал такой ответ от иудеев. Написано, что все эти трое сподвижников, Хазрат Абу Бакр, Хазрат Умар и Хазрат Мигдад, были мухаджирами, и поэтому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пожелал выслушать мнение ансаров. По этой причине посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О люди, дайте мне совет». Под этими людьми посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, имел в виду ансаров. Возможная причина этого заключалась в том, что во время принесения обета верности в Акабе ансары, обратившись к нему, сказали: «О посланник Аллаха, пока вы пребываете в Мекке, мы не можем взять на себя ответственность за вас. Однако мы будем отвечать за вас, если вы прибудете в наш город Медину. Мы будем защищать вас так, как мы защищаем своих детей и женщин». Возможно, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, опасался, что ансары станут защищать его от врагов только в том случае, если враги внезапно нападут на Медину. В этом случае для них не было необходимости сражаться с врагом вне стен города. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, попросил у них совета, Хазрат Саад бин Муаз сказал: «О посланник Аллаха, возможно, вы ищете нашего совета». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Несомненно, да». После чего Хазрат Саад бин Муаз сказал: «Клянусь Богом, мы поверили в вас и подтвердили вашу истинность. Мы засвидетельствовали то, что религия, которую вы принесли, истина. Мы обещали слушать вас и повиноваться вам. Идите, куда пожелаете, и мы пойдем вместе с вами. Мы клянемся той сущностью, которая ниспослала вас с истиной, что если вы прикажете нам погрузиться в море, мы погрузимся в него, и ни один из нас не станет удерживать себя. Мы не любим не воевать против врагов. Даст Бог, вы найдете нас стойкими в битве и засвидетельствуете это восторгом своих глаз». Одним словом, с благословением Аллаха, отправляйтесь в путь, взяв нас с собой. Согласно одному из хадисов Сахих Муслима, эти слова относятся к Хазрату Сааду бин Убаде. Однако, согласно многим повествованиям, Хазрат Саад бин Убада не принимал участия в битве при Бадре. По этой причине некоторые из биографов объяснили это тем, что, возможно, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, советовался со своими сподвижниками 2 раза. В первый раз, когда он находился в Медине и получил донесение о караване, в это время Хазрат Саад бин Убада, советуя ему, произнес эту речь. Второй раз он советовался со своими сподвижниками, находясь уже в пути. В этот раз ему уже советовал и произнес такую речь Хазрат Саад бин Муаз. Одним словом, это разъяснение некоторых толкователей хадисов. Тем не менее, верно и то, что эти слова исходили от Хазрата Саада бин Муаза.
Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышал эти слова Хазрата Саада, он обрадовался и сказал: «Тогда идите во имя Аллаха, потому что Аллах обещал мне, что Он обязательно дарует нам одно из двух, либо караван, либо победу над вражеским войском. Клянусь Богом, что именно в это время я вижу те места, куда враги станут падать после того, как будут убиты». Услышав эти слова святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сподвижники обрадовались, но в то же время они были поражены и сказали: «О посланник Аллаха, если ты знал о войске курайшитов раньше, почему тогда ты не упомянул нам о перспективе войны в Медине, чтобы мы могли подготовиться перед выступлением?» Однако, несмотря на эту весть и совет, и несмотря на эту радостную и благую весть, переданную посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха свыше, и что указывало на то, что мусульмане обязательно одержат победу над одной из этих двух групп, до сих пор мусульмане еще не выяснили, с какой из групп они столкнутся. Они осознавали возможность столкновения с одной из этих двух групп и, естественно, желали встретиться с более слабой из них, то есть с караваном. В связи с этим Хазрат обетованный реформатор в одном месте сказал: «Во время битвы при Бадре мусульмане должны были сражаться вне стенах Медины. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, собрал своих сподвижников, сказал: «О люди, дайте мне совет, поскольку я получил весть о том, что мы столкнемся не с караваном, а с войском мекканцев». Сподвижники один за другим поднимались со своего места и давали свои советы. Они сказали: «О посланник Аллаха, несомненно, сражайтесь с ними, мы с вами». Однако каждый раз, когда каждый мухаджир садился, дав свой совет, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, все время повторял: «О люди, дайте мне совет». Он думал, что мухаджиры дают ему совет, однако он хотел, чтобы и ансары дали ему совет. Эта просьба была обращена к ним. Что касается ансаров, то они молчали, думая о том, что будут сражаться против мекканцев. Если бы они сказали посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что готовы сражаться с мекканцами, то, возможно, это обидело бы мухаджиров. Возможно, они подумают, что эти люди хотят рубить головы их братьев, поэтому они активно дают свои советы. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, снова и снова просил у них совета. После этого со своего места встал один из ансаров и сказал: «О посланник Аллаха, вам один за другим советуют мухаджиры. Они говорят: «О посланник Аллаха, сражайтесь, мы с вами». Но несмотря на это, вы снова и снова просите у нас совета. Я подумал, что вы хотите услышать совет от ансаров». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Да». Ансары сказали: «О посланник Аллаха, мы молчали, думая о том, что наш совет может обидеть мухаджиров из-за того, что мы готовы сражаться. Возможно, они могли подумать, что ансары советуют вам убить их братьев и родственников». Затем этот ансар сказал: «О посланник Аллаха, возможно, вы подумали об обете верности в Акабе, в котором мы обещали защищать вас, если враги нападут на Медину. Однако мы не обязаны сражаться против врагов вне Медины». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Да». Этот ансар продолжил: «О посланник Аллаха, в то время, когда мы обещали вам, мы еще полностью не осознавали ваше превосходство, но теперь нам раскрылась эта истина и ваше наивысшее превосходство. Теперь у нас не осталось никаких вопросов относительно наших обещаний. Впереди нас находится море, прикажите нам, и мы готовы прыгнуть в него вместе со своими конями. Если произойдет сражение, клянусь Богом, мы будем сражаться справа и слева от вас, перед вами и позади вас. Враги не смогут дойти до вас, иначе как через наши трупы». Получив такие советы, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправился в путь и, пройдя разные участки пути, прибыл в местность, находящуюся рядом с Бадром. Ранее я уже рассказывал подробности о Бадре. Бадр находится на юго-западе от Медины на расстоянии 150 километров. Бадр – это долина овальной формы длиной 5,5 миль и шириной 4 мили.
Она окружена высокими горами, в ней были колодцы и росли сады, в ней останавливались караваны. После прибытия в местность недалеко от Бадра, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрат Абу Бакр отправились в путь верхом. В пути они увидели одного старика-араба. Они подъехали к нему и спросили о войске курайшитов и войске Мухаммада. При этом они не сказали ему, кто они. Старик спросил их: «Сначала скажите мне, какого вы рода племени? Потом я отвечу вам». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Сначала вы ответьте на наш вопрос, потом и мы расскажем вам о себе». Старик сказал: «Разве это месть за месть?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Да». Старик сказал: «Мне было сообщено, что Мухаммад и его сподвижники отправились в путь в один из дней. Если это правильно, то они прибудут в такую-то местность сегодня». И он назвал местность, где остановился посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и его сподвижники. Затем этот старик сказал: «Мне сообщили, что курайшиты в один из дней отправились в путь. Если это правда, они прибудут в такую-то местность», и он назвал эту местность. К тому времени курайшиты уже прибыли в эту местность. Этот старик был прав. Затем он спросил: «Теперь скажите, кто вы?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Мы от воды». Старик спросил: «Что это значит? Не из иракской ли воды?» Однако, сказав эти слова, они сразу уехали. Этот ответ посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был двусмысленным. Историки тоже дискутировали по этому поводу. Наши исследователи нашли разъяснения историков и прислали мне их ответы. Об этом я расскажу коротко. Историки подняли вопрос о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, так и не ответил старику согласно своему обещанию. Историки ответили на этот вопрос так, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил ему правильно, но в двусмысленной форме. В его ответе не было никакой лжи. В своем ответе он не сообщил ему конкретно о местности, взяв во внимание опасность приближения предстоящей битвы. Что касается ответа посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, относительно того, что они произошли из воды, этот ответ соответствовал аяту священного Корана. «Мы сделали из воды всякое живое существо». Это разъяснение было дано Абу Бакром Джабиром аль-Джазаири. Еще один историк пишет: у арабов был обычай. Они относили себя к тому источнику воды, у которого они жили. Они также говорили, что относятся к той или иной воде. Такое разъяснение дал Аллама Бурхан Халби. Еще одно возможное объяснение заключается в том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в своем ответе отнес себя к той воде Бадра, где они остановились, то есть ту местность, на которую указал этот старик. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил ему в такой форме, чтобы он понял, что они из Ирака. Действительно, этот источник воды в Бадре и Ирак находились в одной стороне. Аллах знает лучшее. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся к своим сподвижникам. Уже к вечеру посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил к источнику Бадра Хазрата Али, Хазрата Зубейра бин Авама, Хазрата Саада бин Аби Вакаса вместе с некоторыми сподвижниками для сбора информации о курайшитах. Там они встретили двух рабов, отправленных курайшитами за водой. Сподвижники захватили их и привезли с собой. Когда они приехали, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершал намаз, и они стали допрашивать их сами. Рабы сказали им, что они были носильщиками воды для курайшитов, которые и отправили их за водой. Однако сподвижники не верили им. Они подозревали их в том, что они являются слугами Абу Суфьяна, и по этой причине сподвижники избили их. Они подвергли их мучениям, и, не выдержав мучений, они признались в том, что они слуги Абу Суфьяна. После этого сподвижники отпустили их. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, совершив намаз и обратившись к сподвижникам, сказал:
Когда они говорили правду, вы избили их, а когда они солгали, вы отпустили их. Несомненно, они говорили правду, признаваясь в том, что были рабами курайшитов. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к рабам, сказал: «Сообщите мне о курайшитах». Они ответили: «Клянемся, что они разбили свой лагерь на другой стороне этого холма». Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил их, сколько их всего. Они ответили, что их много. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил их о численности войска курайшитов. Они ответили, что не знают их точного количества. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил их, сколько верблюдов они режут ежедневно для пищи. Они ответили, что иногда 9 или 10 верблюдов. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: значит, их количество составляет от 900 до 1000 человек. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сделал такой вывод по количеству зарезанных верблюдов. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил их, кто из вождей присутствует в этом войске. Они назвали имена таких вождей, как Абу Джахаль, Утба, Шаиба, Хаким бин Хизам, Умайя ибн Халф и другие. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к своим сподвижникам, сказал: Мекка предоставила своих великих вождей. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к своим сподвижникам, сказал: Мекка предоставила великих вождей. Это были очень разумные и мудрые слова, которые невольно вышли из уст посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поскольку, услышав имена ведущих вождей курайшитов, слабые мусульмане, которые могли упасть духом, услышав эти слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратили свои мысли к тому, что Всевышний Аллах вывел этих вождей курайшитов в качестве добычи для мусульман. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал своим войскам раньше курайшитов пройти дальше, чтобы занять место возле источника Бадра, и ко времени молитвы Иша они уже заняли это место. В это время Хазрат Хабаб бин Мунзар дал совет посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Повествуется, что когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл к источнику Бадра, Хазрат Хабаб бин Мунзар спросил его: «О посланник Аллаха, вы выбрали это место согласно повелению Всевышнего Аллаха, и поэтому мы не можем пойти дальше и не можем остаться позади. Или это только ваше решение и военная стратегия?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Нет, это мое решение и военная стратегия». Хазрат Хабаб сказал: «Да, но это подходящее место для военной стратегии. Прикажите людям оставить это место и занять место самое близкое к источнику воды врагов. Необходимо перекрыть им все пути, ведущие к источнику воды. Нам также необходимо вырыть водоем и наполнить его водой. Во время сражения у нас будет достаточно воды, в то время как наши враги будут лишены ее». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, одобрил его совет. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, занял позиции возле самого близкого для врагов источника воды. Также были перекрыты все другие пути к колодцам и источникам воды. Был вырыт водоем, и он был наполнен водой. Это взято из книги Сират, жизнеописания посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Ибн Хишама. После того, как мусульмане заняли позиции у источника воды, Саад бин Муаз, вождь племени Аус, предложил сподвижникам построить командный пункт для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он сказал: «О посланник Аллаха, не построить ли нам для тебя навес, где ты будешь находиться?» Хазрат Мирза Башир Ахмад подробно написал об этом. Я уже рассказывал об этом и посчитал нужным рассказать об этом еще раз. Он написал: согласно предложению Хазрата Саада бин Муаза, вождя племени Аус, был построен командный пункт. Хазрат Саад привел верховного верблюда для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха.
Он привязал его возле командного пункта и, обращаясь к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О посланник Аллаха, вы отдыхайте в шатре, а мы с именем Аллаха будем сражаться с врагом. Если Аллаху будет угодно, мы одержим верх над ними, чего мы сильно желаем. Но если случится иное, и мы потерпим поражение, садитесь верхом на этого верблюда и отправляйтесь в Медину. Там есть наши соплеменники, которые не меньше нас любят вас и искренне к вам. Однако они не знали, что нам придется воевать, и поэтому они остались позади нас. В противном случае они бы не остались позади нас. А когда они узнают об этом, они пожертвуют своей жизнью ради вашей защиты». Вот такой достойной похвалы была искренность Хазрата Саада бин Муаза. Что касается возможности побега посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с поля битвы, то, напротив, он всегда находился на переднем крае битвы. Так, например, в битве при Хунайне, когда 12-тысячное войско мусульман отступило, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, источник единобожия, не сдвинулся со своего места. Одним словом, для него был возведен шатер. Хазрат Саад и другие сподвижники собрались вокруг него для его защиты. В его шатре в эту ночь оставался только он сам и Хазрат Абу Бакр. В одном из повествований передается, что Хазрат Абу Бакр внутри шатра охранял посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с поднятым и обнаженным мечом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, всю ночь молился со смирением и рыданиями. Написано, что из всего войска он один не спал, все остальные спали по очереди. Хазрат обетованный реформатор написал: «Когда войско мусульман прибыло в долину Бадр, сподвижники возвели шатер на возвышенном месте и попросили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отдыхать в нем. Они посоветовались между собой, чтобы выяснить, у кого из них есть самая быстрая верблюдица. После этого они привязали возле шатра самую быструю верблюдицу. Увидев это, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, спросил: «Что это?» Они сказали: «О посланник Аллаха, нас мало, а врагов много. Мы опасаемся, что мы все станем мучениками. Мы не беспокоимся за свою жизнь, о посланник Аллаха. Мы беспокоимся лишь о том, чтобы нас не постигла какая-то боль. Если мы погибнем, ислам не понесет из-за этого никакого ущерба. Но жизнь ислама связана с вашей жизнью. Поэтому необходимо, чтобы мы обеспечивали все возможные средства для вашей защиты. Мы назначили Хазрата Абу Бакра в качестве вашего защитника, и мы привязали возле вашего шатра самую быструю верблюдицу. Если, не дай Бог, наступит время, когда мы все один за другим погибнем, о посланник Аллаха, вот ваша верблюдица, садитесь на нее верхом и отправляйтесь в Медину. Там находятся наши братья, и они не знают, что скоро состоится битва. Если бы они знали об этом, они были бы с нами. Отправляйтесь к ним, и они защитят вас. Там вы будете в безопасности от всякого зла врагов». Говоря коротко, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ни в коем случае не поступил бы так, как предлагали они. Это было проявление страсти сподвижников в отношении защиты посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В связи с этим Хазрат обетованный реформатор сказал: «Однажды Хазрат Али сказал: наиболее храбрым и мужественным среди сподвижников был Хазрат Абу Бакр. Во время битвы при Бадре для посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на возвышенности был установлен шатер. И возник вопрос о том, кто будет защищать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Со своего места сразу же поднялся Хазрат Абу Бакр и с мечом в руках сказал, что он будет защищать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Таким образом, Хазрат Абу Бакр в это опасное время, проявив храбрость, взял на себя защиту посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Далее повествуется о том, что к утру курайшиты продвинулись вперед. Увидев их, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О Аллах! Курайшиты с надменностью и с высокомерием вышли на битву с тобой, отвергнув твоего пророка. Ты обещал мне помощь, исполни свое обещание и уничтожь их».
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидел Утбу ибн Раббию верхом на красной верблюдице и сказал: «Если кто-то из курайшитов и обладает благом, то это тот, кто сейчас находится верхом на красной верблюдице. Если они подчиняются ему, они выйдут на прямой путь». Передается событие о том, что неверным было разрешено пить воду из водоема, который вырыли мусульмане. Несмотря на то, что воду контролировали мусульмане, курайшиты, прибыв на поле битвы при Бадре, приходили туда попить воды. Одним из этой группы был Хаким ибн Хизам. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разрешил им попить воды из этого водоема. В этот день все, кто пил воду из этого водоема, погибли, кроме Хакима ибн Хизама, который позднее стал мусульманином. После принятия ислама он всегда клялся следующими словами: «Клянусь той сущностью, которая спасла меня в день битвы при Бадре». Повествуется о том, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выстраивал ряды своего войска. Когда наступил рассвет, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, начал выстраивать ряды мусульман со стрелой в руке. Он указывал стрелой направление движения, вперед или назад. Он вручил знамя ислама Хазрату Мусабу ибн Умейру, который установил знамя там, куда повелел установить его посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Когда он выстраивал ряды, его лицо было направлено на запад. В это время произошло еще одно удивительное событие. Повествуется, что один сподвижник по имени Савад ибн Газия встал несколько впереди своего ряда. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, своей стрелой указал ему, что он должен вернуться в строй. Однако случилось так, что конец стрелы, принадлежащий посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, коснулся его живота, после чего он смело запротестовал и сказал: «О посланник Аллаха, Бог послал тебя с истиной и справедливостью, но ты несправедливо ткнул меня своей стрелой. Клянусь Богом, я настаиваю на возмездии». Сподвижники были потрясены тем, что заявил Савад. Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с чрезвычайной нежностью сказал: «Хорошо, Савад, ты тоже можешь ткнуть меня стрелой». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приподнял свою одежду на животе, и, охваченный безмерной любовью, Савад шагнул вперед, обнял и поцеловал живот посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спросил его: «Зачем ты это сделал?» Он ответил: «О посланник Аллаха, враг перед нами, никто не знает, доживу ли я до возвращения или нет. Поэтому моим желанием было прикоснуться к твоему благословенному телу перед моей мученической смертью». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, помолился за его благословение. Это было событие проявления самозабвенной любви к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Иншаллах, в следующий раз я продолжу эту тему. Сейчас я поделюсь воспоминаниями о некоторых покойных членов нашей общины. Первый из них — уважаемый Карим Мухаммад Ашик, преподаватель Джами Ахмадия в Пакистане, директор Мадрасатуль Хифз. Он умер несколько дней назад в возрасте 85 лет. Инна лилляхи ва инна иляйхи раджиун. По милости Всевышнего Аллаха он был муси. До принятия Ахмадията, после заучивания Корана наизусть и изучения таджвида, правил правильного чтения Корана, покойный получил возможность преподавать в разных медресе общины Ахли Хадис. До принесения баята, обета верности, покойный придерживался вероубеждения общины Ахли Хадис. Он сам принес баят, обет верности. В своей биографии он написал: «В 1957 году я находился в Карачи. Я был близко связан с образованными людьми. У них я читал газеты и проводил время среди богословов. Однажды я читал там газету, и один из моих друзей, который прочитал книгу Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, сказал мне, что Мирза Гулям Ахмад совершил нечто необычное. Я спросил его, что необычного он совершил.
Он ответил, что наши богословы верят в отмененные аяты Священного Корана. Однако Мирза Гулям Ахмад заявил, что не может быть отменена даже одна точка Священного Корана. Меня это очень тронуло, и я решил изучить этот вопрос, что является правдой, а что ложью. Однажды после намаза я отправился в Ахмадия Холл Карачи, чтобы узнать об Ахмадияте. Там я встретился с одним мусульманином Ахмади. Я сказал ему, что хочу получить информацию относительно спорных вопросов, которые существуют между нами. Я попросил его помочь мне и дать наставления в этих вопросах. Один из находящихся там мусульман Ахмади повел меня к себе домой. Он дал мне некоторые книги для изучения, и, прочитав их, я пошел к одному богослову из среды своих знакомых образованных людей. Я сказал ему, что это и есть истинный ислам. Однако этот богослов стал говорить мне, что я являюсь простым смертным и что я ничего не знаю об этом. Он сказал, что разъяснит мне истину. Он сказал: Мирза Сахиб в своих маленьких книгах написал о своих верованиях согласно учению ислама. Эти книги он написал еще в начале своей деятельности, однако позднее, уже в своих больших книгах, он написал о своих ложных мыслях и верованиях. Хузур поясняет, книга Бараханы Ахмадия – самая большая его книга, и она была написана прежде всех его книг. И эта книга является истинным учением ислама. После этого Кари Сахиб снова пришел к мусульманину Ахмади и попросил у него большую книгу. Однако этот мусульманин Ахмади под каким-то предлогом отказался дать ему большую книгу. Что касается книг Хазрата Обетованного Мессии мир ему, то в них нет никаких противоречий, независимо от того, написаны ли они в начальный период или в конце его жизни. Аллах знает лучше, чем был мотивирован отказ дать ему большую книгу. Одним словом, после этого связь Кари Сахиба с этим мусульманином Ахмади была прервана. Из его биографии мы узнаем о том, что согласно предопределению Всевышнего Аллаха, в его сердце был создан трепет относительно изучения ахмадийского учения. Он часто приезжал в Рабву и имел контакты с местными мусульманами Ахмади. Он много молился и видел много снов. В одном из своих снов он услышал голос, провозглашающий: «Внемлите голосу небес, Мессия прибыл». По словам Кари Сахиба, в то время эти слова не обратили его внимания на Ахмадият, однако после принятия Ахмадията он узнал, сколько его снов оказались вещими. Этот сон был одним из таких его снов. Он написал, что когда он мысленно возвращался к событиям из своей жизни, он понял, что это было милостью Всевышнего Аллаха, который снова и снова обращал его внимание к Ахмадиату. Таким образом, Всевышний Аллах даровал ему свое наставление. Он также написал о своей встрече с шейхом Абдуль-Кадиром Содагар Малом, миссионером общины Лахора. Об этом он написал: «Еще до принятия обета верности я принял участие в ежегодном съезде организации общины Ансаруллах. Я принял участие во всех программах первого дня съезда. По-моему, на второй или на третий день я уже выразил свое желание принести баят, обет верности. Меня привели в офис Ислаху Иршад Марказия, там я подписал форму баят, обета верности и был освящен светом Ахмадията. После принятия Ахмадията он подвергался различным испытаниям. Его бывшие ученики и другие наставники из числа мусульман не Ахмади прилагали усилия вернуть его обратно. Они делали ему различные мирские предложения и подвергали его различным трудностям. Он написал: «После принятия Ахмадията я подвергался различным трудностям. Однако Всевышний Аллах твердо укрепил мои стопы, и я продолжил идти по пути, указанному мне Всевышним Аллахом. Поскольку меня сопровождало наставление Всевышнего Аллаха, поэтому ни одно мирское предложение не сбило меня с этого пути. Община Ахля Хадис прилагала много усилий, чтобы вернуть меня обратно и оторвать меня от Ахмадията.
Однако, по милости Всевышнего Аллаха, ни одно из их усилий не имело успеха благодаря той краске веры, в которую я был окрашен. Он был женат на вдове с 3 детьми. В их браке родилась одна дочь. Его служение общине. Кари Сахиб писал: «Однажды в мечети я встретился с Суфи Худа Бахш Зерви, и он сказал мне, что Хазрат Мирза Тахир Сахиб, директор фонда Вакф Джадид, велел привести меня в Рабву. Таким образом, я приехал к нему в Рабву. Хазрат Мирза Тахир Сахиб сначала послушал мое чтение священного Корана, после этого он назначил меня преподавателем медресе Вакф Джадид для обучения правильному чтению священного Корана. Там же для меня было организовано жилье. Это был 1964 год. 1 января 1965 года я был назначен постоянным преподавателем медресе Вакф Джадид. Туда же приходили учиться студенты степени шахид Джами Ахмадия. Затем по просьбе ректора Джами Ахмадия Мир Дауд Ахмад Сахиба я преподавал в Джами Ахмадия. Кроме этого, я преподавал священный Коран в колледже для девушек Джамия Нусрат, соблюдавших учение ислама о хиджабе. В январе месяце 1969 года умер директор Мудрасатуль Хифз Хафиз Шафик Сахиб. Ректор Джамия Ахмадия Мир Дауд Ахмад Сахиб попросил его вести уроки в Мадрасатуль Хифз. В те времена эти уроки проводились в мечети Мубарак. Я помню, как ученики собрались в мечети и учили священный Коран наизусть. Хазрат Третий халиф обетованного Мессии назначил Кари Сахиба постоянным преподавателем Мадрасатуль Хифз, при этом он должен был преподавать также и в медресе Вакф Джадид. Таким образом, 11 июня 1971 года он был назначен преподавателем Мадрасатуль Хифз. В 1998 году он вышел на пенсию. Однако, несмотря на это, до 2019 года он регулярно продолжал преподавать священный Коран и в Мадрасатуль Хифз, и в Мадрасатуль Зафар Вакф Джадид. Он впервые удостоился чести прочитать священный Коран на Джальсе Саля на ежегодном съезде общины в 1964 году. В своей биографии он также написал, что в феврале 1965 года он был удостоен чести встретиться с Хазратом вторым халифом обетованного Мессии. Об этой исторической встрече он написал: «Когда я был удостоен чести встретиться с Хазратом вторым халифом обетованного Мессии, эта встреча стала причиной преобразования моей жизни. Личный секретарь Хузура, познакомив меня с ним, сказал, что я новообращенный мусульманин Ахмади, и меня зовут Кари Мухаммад Шашик. Когда он знакомил меня с ним, Хузур с большой добротой смотрел на меня, и, держа благословенную руку Хузура, я наслаждался встречей с ним. В течение 15 лет он получал возможность возглавлять намаз таравих во время месяца Рамадан в мечети Мубарак. Однажды Мауляна Абдуль Малик Хан Сахиб, Назир Исляху Иршад Марказия, обратившись к нему, сказал: «Знаете ли вы, почему вас часто назначают возглавить намаз Тахаджуд и намаз таравих в мечети Мубарак? Это потому, что ваше чтение священного Корана очень нравится Хазрату Третьему халифу обетованного Мессии. У него есть множество учеников, которые в настоящее время проживают по всему миру. Они написали мне письма, в которых упоминали о его качествах и о том, какую пользу они обрели от его качеств и знаний. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ним и возвысит его степени. Пусть его дети и потомки проведут свою жизнь в искренности и мольбах согласно его желанию». Второй покойный уважаемый Нуруддин Аль-Хасни. Он был одним из старейших мусульман Ахмади общины Сирии. Он встретил свою смерть, находясь в Саудовской Аравии.
В течение нескольких лет он провел в одной из тюрем Саудовской Аравии из-за своей принадлежности к Ахмадияту. Он был заключенным на пути Аллаха. Несмотря на свою болезнь и тяготы, он стойко придерживался своей веры. В итоге он умер в заключении 25 мая на 82-м году своей жизни. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Его отец Аль-Хадж Абдур-Рауф Аль-Хасни принес обет верности в 1938 году. Уважаемый Мунир Аль-Хасни, бывший глава общины Сирии, является дядей покойного Нуруддина Аль-Хасни. В детстве покойный воспитывался в атмосфере исламских ценностей, нравственности и любви в отношении института Ахмадийского халифата. Ему было 13 или 14 лет, когда умер его отец. Он много времени провел в обществе Мунира Аль-Хасни Сахиба. У него он многому научился относительно учения общины. В 1955 году, когда Хазрат второй халиф обетованного Мессии приезжал в Дамаск, он останавливался в доме его дяди Бадруддина Аль-Хасни. В эти дни покойный удостоился чести читать священный Коран перед Хазратом вторым халифом обетованного Мессии. Он часто постился по понедельникам и четвергам. Он любил читать священный Коран и никогда не пропускал намаз тахаджуд. Находясь в тюрьме, он до своего последнего вздоха стойко придерживался своей веры в Ахмадият. Он был глубоко убежден в том, что помощь Всевышнего Аллаха близка, и он говорил об этом каждому, кто встречался с ним в тюрьме. Он оставил супругу, которая не является мусульманкой Ахмади, тем не менее она была верна своему мужу. Во время его заключения она претерпела много трудностей. Кроме супруги, он оставил 3 сыновей – Абдур-Рауф Аль-Хасни, Мухаммад Муаз Аль-Хасни, Фуаз Аль-Хасни и одну дочь Зайнаб Аль-Хасни, а также внуков и внучек. По милости Всевышнего Аллаха, все они являются искренними мусульманами Ахмадии. Его сын Муаз Аль-Хасни пишет: «Мой отец желал, чтобы все мы, братья и сестры, приняли Ахмадият после обретения полного удовлетворения. Хвала Аллаху за то, что мы приняли Ахмадият с глубокой верой. Когда мы жили в Саудовской Аравии, мы искали там членов нашей общины. Там мы нашли ныне покойного Хашим Сахиба, который приехал туда из Великобритании и работал там. Мой отец до последнего мгновения своей жизни служил общине. Он был очень добрым и щедрым человеком. Он помогал другим с открытым сердцем. Ему нравилось помогать другим. В 2019 году его вызвали на допрос и арестовали. После приложения многих усилий, чтобы освободить его, мы узнали, что он был арестован по причине своей принадлежности к Ахмадияту. Он был арестован за активное проповедование Ахмадията в социальных сетях. В течение 2 лет мы прилагали усилия для его освобождения. Мы нанимали многих адвокатов, и в итоге он был освобожден. Спустя несколько часов после освобождения ему позвонили из полицейского участка и снова арестовали. В этот раз они проявили в отношении него жестокость. Они не разрешили ему встречаться с родственниками и разговаривать по телефону. По причине старости он заболел. Его лечили в больнице, но не разрешали встречаться с ним. Его старший сын Абдур-Рауф Аль-Хасми пишет: «Наш отец обладал чувством искренности и любви по отношению к общине. Он стойко придерживался своей веры. Его сын также написал о богослужении и искренности покойного. Он подробно написал относительно лишения его свободы. Он написал: он был арестован и заключен под стражу в 2016 году. Когда его арестовали, он соблюдал пост. Он постился, несмотря на то, что знал, как жестоко будут поступать с ним. Начальник полиции предлагал ему воду, но он отказывался и говорил, что он соблюдает пост. Затем он попросил у него разрешения совершить намаз аср, и начальник полиции разрешил ему. Там же перед ним он совершил намаз. Увидев его намаз, начальник сказал ему: «Вы же совершаете намаз так же, как и мы». Это произвело на начальника полиции сильное впечатление, и он отпустил его. Затем, в декабре 2019 года, без какого-либо уведомления,
полиция арестовала его, и он был посажен в тюрьму, где и скончался. Пусть Всевышний Аллах простит его и смилуется над ним. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степени. Пусть его дети продолжат его добродетели и изберут для себя его качества. Иншаллах, после пятничной молитвы я совершу их погребальную молитву Джаназа Гайб в отсутствии покойного. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر